Известно всем, любовь не шутка. Любовь — весенний стук сердец. А жить, как ты, одним рассудком нелепо, глупо, наконец. Иначе для чего мечты? Зачем тропинки под луною? К чему лоточницы весною влюбленным продают цветы? Когда бы не было любви, то и в садах бродить не надо. Пожалуй, даже соловьи ушли бы с горя на эстраду. Зачем прогулки, тишина, коль не горит огонь во взгляде, а бесполезная луна ржавела на небесном складе? Представь, никто не смог влюбиться, и люди стали крепче спать, плотнее кушать, реже бриться, стихи забросили читать. Но нет, недаром есть луна и звучный перебор гитары. Не зря приходит к нам весна, и по садам гуляют пары. Бросай сомнения свои, люби и верь. Чего же проще? Не зря ночные соловьи до хрипоты поют по рощу.